дебил, блядь. Вот куда нес? Ёб твою мать. Нормально? Нас в жопу въехали. А? Нам в жопу. Пятый Комсомольский север. 45-й принцип. Ребята, всем привет! С вами Александр Бон и Игорь Пайков. В новом выпуске чартовой Байкари. Здравствуй! Здравствуйте, Александр! Здравствуйте, дорогие радиослушатели! Сегодня у нас будут две новинки и небольшие... Был утром нацелен на тебя. Что бы Синары не делал, это была смесь Да, красава! его ногой был
оттенен твоим тоналем. Матрешкин. Я продолжу свои попытки. Надо скоро звонить. Когда ты показываешь свой нагваль Паблито, что ты чувствуешь? Я не могу тебе этого объяснить, сказал он тихо. На нахуй. Заебись. Привет. Кто там? Там девушка за рулем. Как тебя зовут? Это Дима. Подожди, Дима из Екатеринбурга есть у нас еще. А кто-то еще есть, кроме Димы, из Екатеринбурга. Смотри. Здорово. Чё ты как там? Ребенок, что ли, машина? Ну это веточки. Спать, блин. Привет, привет, как тебя зовут? Это Дима. Подожди, Дима из Екатеринбурга есть у нас еще. А кто-то еще есть, кроме Димы, из Екатеринбурга. Уёбок! Мразь! Новая машина! Сука! Блять! Судьба моя сударочка, нежданно и не брошена, дарила мне подарочки, какие хорошие.